испуганная, маленькая собачка, нашедшая приют в дупле. Дерево после того, как была выброшена в лесу, была спасена от своей печальной жизни в одиночестве вдали от жилья. Спасатели были оповещены о маленькой собачке, живущей в отдаленной части округа Сонома, штат Калифорния. По-видимому, оставленной ее жестоким бывшим владельцем. Вероятно, ее просто выбросили в этом районе, вдали от домов. «Мы видим много таких брошенных домашних животных», — сказала офицер по контролю за животными Ширли Зиндлер. Бедная крошка. Она была похожа на маленькое, худое, дикое существо, пытающееся выжить. Вдали от жилья, предоставленное самой себе, она нашла убежище в дупле дерева. Это место защищало ее от суровых климатических условий, но этого было недостаточно. Она не могла найти себе еду и подвергалась всевозможным опасностям от диких животных. Неизвестно, как давно собачка по кличке Бу была оставлена на произвол судьбы, но, вероятно, она бы не продержалась долго. Полое дерево, в котором она жила, защищало ее от непогоды, но было ясно, что она голодает. Когда Зиндлер и ее напарник прибыли, чтобы помочь, Бу была в ужасе и сбежала в свое безопасное место. В дупло. Она была напугана до смерти, пыталась укусить, не привыкла к людям. Это была отчаянная ситуация, и мы знали, что должны вытащить ее оттуда как можно быстрее. Возможно, что она боялась людей еще и потому, что ничего хорошего от них не видела. Видимо, с ней обращались жестоко, сказала Зиндлер. Двум офицерам службы по спасению животных потребовалось около часа, чтобы выманить собаку из ее укрытия с помощью еды, а потом подтолкнув ее к входу в дерево с помощью садового шланга, пока она не оказалась достаточно близко, чтобы ее поймали. Даже после того, как ее накормили и помыли, маленькая собачка поначалу очень настороженно относилась к своим спасителям. Зиндлер считает, что Бу не видела ласки от своих хозяев с того момента, как она была еще щенком. Но постепенно она снова учится доверять людям. Офицер по контролю за животными поставила перед собой задачу помочь Бу выбраться из своей скорлупы и стать более общительной и ласковой. Сейчас она живет, воспитывается у меня и начинает понимать, что с людьми все в порядке, сказала Зиндлер. Это происходит очень медленно, но она потихоньку начинает идти на контакт. Мы измеряем наши успехи мельчайшими шагами, но они идут. Бу предстоит еще долгий путь социализации, но Зиндлер надеется, что она сможет продолжить счастливую жизнь в качестве любимого питомца. Мы сможем найти для нее дом. Это будет нелегко, но я настроена оптимистично. Поскольку мы видим прогресс, сказала она, из нее получится хороший компаньон, если мы найдем подходящую пару. Я буду воспитывать ее до тех пор, пока не будет найден правильный хозяин, который будет ее любить, баловать и никогда больше не предаст. Это потребует от хозяина очень большого терпения. Во всяком случае, собачка теперь находится в безопасности. И впереди у нее только счастливое будущее. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного. А также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете насчет этой истории.